Добрый день! Мне кажется, там есть что-то. Всем привет! Это канал Слово Пацана. И мы находимся не пойми где, 1500 километров от дома. Приехали мы сюда, чтобы познакомиться и увидеть вживую старца-отшельника, который живет далеко в заброшенной деревне совершенно один. Поехали! Знакомьтесь, это Паша. Всем привет! Паша — это наш зритель, который любезно возит нас здесь по местным местам на своей машине. И Паша с нами в пути. Сейчас мы съехали уже с трассы, едем по Гравийке. Дальше дорога должна быть еще хуже, как мы понимаем. Что нас ждет впереди, мы пока не знаем. Но если вы видите эту вставку, то знайте, что оно того стоит. Мы снимаем подобные сюжеты. Тема людей, которые живут где-то в отдалении, совершенно одни, нас самих очень трогает. Нам кажется, что это люди уникальные и необычные. Это люди особенные. Это люди, у которых так или иначе можно чему-то поучиться. Почему они живут одни? Почему живут в таком уединении? И какие у них в жизни ценности? Потому что всегда, когда мы посещаем этих людей, эти люди всегда необычные, нетривиальные, и всегда у них есть какая-то глубина, которым порой нам всем, наверное, не хватает. Вот за этой глубиной мы и отправились в такое путешествие. Короче, у нас тут ЧП небольшое произошло, мы встали на привал, после этого пытались завести машину, трын-трын-трын, и никак. Либо проблема с аккумулятором, либо еще хуже что-то, неизвестно. Сейчас будем ждать какую-то машину, там, попутку, чтобы, может быть, либо прикуриться. Тем более у нас нет этих тросов, чтобы прикуриться. И сегодня утром, когда мы выезжали из гостиницы, ну, наверное, вот раза с 10-го она только завелась, мы подумали, что, ну, там, холодная машина, а на самом деле, видимо, в чем-то еще проблема. В общем, мы не знаем, что было в итоге с машиной, но она завелась. И мы едем дальше в путь. Мы там потрогали клеммы, посмотрели, потом просто сели в машину, дрын-дрын, и как ни в чем не бывало. Вообще странно. Она и вчера у тебя не заводилась? Вчера мы на Башнефти заправлялись. Типа тоже, да? Да. Потому что вчера вот эти тоже были дрын-дрын-дрын. Да. Да, это все нормально. Привет, ребятки! Слушай, они покрашены все зеленым цветом, видимо, чтобы, ну, не перепутались с другими гусями, которые, допустим, вот там вот. Слушай, а эти не крашеные гуси, заметил, да? Потому что их не нужно красить, они вообще другого сорта, серые какие-то. Сорты? Ну, сорты. Как про яблоки. Привет! Привет, друзья! Че, вы из синей банды, да? Ага. Это West Coast, это синяя банда гусей. Они, обратите внимание, они покрашены синим цветом. Если там были сзади покрашены зеленым цветом, то эти синим цветом. Мы тут накупили небольшие гостинцы. Есть печенье, конфеты, фрукты, макароны, еще там гречка, хлеб, сыр, чай. Вот такие. То есть это как бы это не продукты, да? Это вот такой типа, ну, знак внимания с нашей стороны, чтобы не с пустыми руками. У нас еще есть сувениры, чтобы не с пустыми руками приехать сюда. Поэтому у нас такая вот коробка. Мы находимся за 1500 километров от дома. Понятное дело, что прилетели мы сюда на самолете, но здесь нам на месте помог наш зритель, который нас катает на своей машине. Это Лада Калина. Но здесь мы, по-моему, уже не проедем. Сейчас посмотрим, выйдем.
Ну, либо вот так вот нам, либо где-то еще искать объезд. Вообще, без машины мы никак бы здесь не справились, как вы понимаете. То есть машина – это то средство передвижения, которое необходимо. И если для вас актуальна покупка, приобретение автомобиля, то сделать это проще всего можно на Авито, потому что там самый большой выбор автомобилей по России. А проверить автомобиль можно через автотеку перед тем, как ехать на личный осмотр. И сейчас как раз вот на примере вот этой машины, это Lada Kalina, я вам покажу, как работает автотека. Заходим на Авито, вводим Lada Kalina и видим, что сразу очень много вариантов. Давайте я добавлю несколько вариантов, которые мне приглянулись в избранное. Больше всех мне понравился вот этот вариант Lada Kalina 2015 года, коричневого цвета. Здесь два владельца, хорошая цена, но в принципе неплохо. Давайте теперь эту Ладу посмотрим по автотеке. Из отчета мы здесь сразу видим плюс авто. Смотрите, ограничений нет, сведений о розыске тоже нет, залога нет. И да, действительно, два владельца по ПТС. Дальше, опять же, в отчете мы смотрим показания пробега. И тут же есть график, и судя по этому графику, пробег не скручен. В ДТП автомобиль не участвовал. Видим даже, что автомобиль регулярно обслуживался у дилера. И вот здесь, в отчете, можно даже посмотреть, что меняли конкретно на автомобиле. Например, 31 мая 2016 года заменили шаровую опору, а далее 3 августа было стандартное техобслуживание, стандартное ТО. И в такси, и каршеринге, опять же, из отчета мы видим, что автомобиль этот не участвовал. На мой взгляд, цена вполне обоснована, у машины было два собственника, и аварий в отчете нет. Здесь мы сейчас стоим, с вами общаемся, записываем все в камеру и понимаем, что мы уже замерзли, потому что здесь степь и ветер, тем более нам нужно ехать дальше. Если вам нужно подобрать машину, то проще всего сделать это через Авито. Просто добавьте приглянувшиеся варианты в избранное и проверьте их через автотеку. В предыдущем ролике я уже давал вам промокод, который дает скидку сразу на 5 отчетов. А сейчас напоминаю, что оба промокода «Автослово» и «Автослово 5» все еще действуют. Если вы хотите проверить несколько машин, то рекомендую брать пакет отчетов, так будет дешевле. Переходите по ссылке в описании и не забывайте проверять машину перед осмотром. А мы поехали. Погнали. Я думаю, что вот эта вот дорога, да, вот она уходит вот туда вот направо, нам, наверное, нужно по ней двигаться. И вот эти вот поля, вот эти вот, нужно объехать с той стороны. Тут такие места. Колодец, сейчас я вам покажу и сам посмотрю. Тихо. Стоп. Такой вот колодец. Да. Колодец, там виднеется вода. Не урони только. Сейчас так закрою. И вот там что-то накрыто, какие-то там стройматериалы или что-то такое, вот столбы. Мы решили оставить здесь машину и дойти уже, вот осталось буквально несколько метров пешком. Беспалевно у тебя. Ну хорош, не надо. Она сама. А, она сама? Да. Я на всякий случай беру батарейку для камеры, еще одну. Мало ли что. Мы берем с собой продукты, которые мы заехали, купили в магазин. Хватит. А вот представляешь, в городе вот так вот закрываешь машину, и там люди шугаться просто начинают. В городе, ты представляешь, когда к отшельнику идем вообще? Он же может и не пустить нас. Вообще там, может быть, и никого дома не будет, на самом деле. Мы такие, как дураки, проделали весь этот огромнейший путь. Сено, смотри. Судя по всему, мы пришли туда, куда нам нужно. Мы стоим около входа в ворота. Я вижу, там арбуз накрыт. Значит, здесь есть жизнь. Все просто невероятно атмосферно.
Добрый день. Добрый день. По-моему, да. Мне кажется, там есть что. Могу ошибаться. Да, шаги. Волнительно. Иду. Кто тут идет ко мне в гости? Здравствуйте. Еще новые гости. Добро пожаловать. Рыбаки и охотники, наверное. Здравствуйте. Здравствуйте. Странники. Странники скорее. Прошу, зайдите. А да, заходите, заходите. Ну давай. Заходите, познакомимся немножко. Меня Рома зовут. Петр, дедушка Петр, 83 года. Очень Последний год живу, все. Я рад, со всех принимаю. И разбойников, и не спрашиваю, кто, откуда и что. Ай да, заходите. Осторожно, мой дом называется хаус. То есть Понятно. все прогнившее насквозь. Все заброшено, все ремонтируйте. Да ну, жизнь кончилась. Ничего себе. Когда-то занимался Пахнет сыростью очень сильно. Запаха курева не слышу. Добро пожаловать. Вот это моя Вот это келья. Здесь 30 лет это да. я пребываю. А да, садитесь, познакомимся немножко, как все. Вот. Какие будут ваши, что нужно, помогу, пообедаем, поужинаем. Вот. Ночлег могу устроить вас, как приму как-нибудь. У вас так много икон. Ну, и Это вы их со временем, они все появлялись и появлялись, да, у вас? знаете как, вот у меня иконочка одна обновилась. Была очень старинная и была такая темненькая, что я его не знавал. Ага. А теперь вот смотрите, какая блистательная. Это икона Матерь Божия, значит, Почаевская. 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 Это очень важное, очень, значит, это. А вот старинный крест, это действительно, да. Он и мироточит слегка, и все. Что есть человек. Ничего так неинтересного должно быть, как человек. Не бойтесь убивающего тела, говорит Господь. Душу убить не можете. Тело не является личностью без души. Это воск, да? Это воск, да. Ага. Это у меня воск я сам делаю. Улья, да, там же на участке? На улице? Да. Ну, есть там 8 ульевиков, значит. И вы делаете и мед, и воск, и все сами, да? Да, да, я делаю. Мы сейчас здесь оказались в деревне, да, получается? Здесь вы единственный житель, который постоянно живет. Я тут родился. Тут, знаете, тут и лебеди были, и семилетка была, и фермер был германский, значит, это завод кирпичный был. Тут все было, потом все разбили, как говорится, сейчас кругом поселке, никого нету. Я помню всю войну, как папку провожали, значит, на фронт. Мне было тогда 3 года. Позвольте, Ага. поправлю. Угу. А братику было, мне 3 годика, ему было уже 5 лет на 2 года старше, мамка плачет, и мы плачем, провожаем его, бабушка Доминика молилась, и мы немножко молились. И он, значит, 5 лет на фронте был и жив остался. Вернулся, Да, отец и даже ваш. не раненый. А зимой вы тоже здесь живете? Все время я тут жил, 30 лет. Вот. Вот. Вот это ваш велосипед, да? Да, велосипед я частенько покупаю, раздаю. Одному Рафаилу дал, другой. Покупаете велосипед? Да. То есть вы меняете время от времени, то есть купили, кому-то захотелось подарить, подарили? Если человеку нужно, я ему отдаю велосипед. Говорю, на тебе Ага. это все. А вам что дарят? А что, маты, перематы, курево, воровство, те же самые, которые даю, не приезжаете, воруют. У вас глаз один поврежден. А как это случилось? Как давно?
мне было примерно 4 года, а брату 6. Он взял камушек вот такой, Да. и прям как пустит этот галыш, камень вот такой. Мгм. И он прямо мне вот сюда как ударил. Ох, там я колесели, кажется, ямка до сих пор есть. Там. Но Господь сделал такое чудо, что чуть бы на полсантиметра и глаз бы вылетел. Вот так вот, то есть по Божьей милосердию. Здесь у меня дыньки вот эти были, а здесь тыква была, тут еще много было вон там рядами укроп. Вот сейчас ничего так не ценно, как дождь был. Земля настолько сухая, что она сейчас просто мертвая. Просто сейчас нужен дождь, как вот идет по местам. Возьми сейчас ведро воды и вот вылей. Ага. Как туда идет? Ну, понятно. И Да. вот так было, я попросил 4 дождя вызвал, получил большой урожай. Вы здесь вырастили у себя? Да, это я раньше выращивал много, этот год, как говорится. А из магазина что-то покупаете? Ну, магазин, конечно, магазин. Я то на лыжах, то на велосипеде поеду. А как далеко туда ехать? Километров 12-13, вот так. Куда и поедем. 12-13 километров Да, до магазина. да. На лыжах или на велосипеде? вы Да, там? зимой на лыжах, а это... А как часто вы туда ездите? Ну, как нужно, допустим, продукты кончатся, там, Геркулес там и разные это все. Я питаюсь мало. Мне, если я молюсь много, Мгм. питаться совсем немножко. Вот. Вас Но питает все равно я, значит, питаюсь. питает молитва вас? А? Питает молитва вас? Да, не единым сыто, не единым хлебом будет сыт человек, говорит Господь, но и Словом Божьим. Я уже настолько, как говорится, боюсь цивилизации такой, потому что все отравлено, и земля в ядах, и небеса в газах, и моря также потравлены до невозможно, до невозможности. Все в лесу, вот такой, как там разработал малина, тут разработал вот малина, допустим, там, а все в корнях, они, ну, не дают большого урожая. Поливаешь, а урожая нету, потому что сейчас все, вот капает дождь. Это тень я давно уже сделал, Что это? ну, пчелы зимовать. А, вы туда убираете пчел, да, получается? Да, вот это, видишь, как дверь покосила, все. Да, Ничего страшного, не дверь действительно такая покошенная, как будто такое ощущение, как будто захожу в шахту какую-то. тут снега надувает очень много. Я сейчас нахожусь в таком месте, здесь Петр убирает сюда пчел. То есть на зиму убирает сюда пчел, чтобы они здесь перезимовали. Такое вот место. Кормлю куниц, лисиц, барсуков. Люди ловят барсуков, я кормлю. Медами по 2-3 фляги меда кормлю. Они ходить не могут. И приезжайте, все, бьете, ловите, все. Вот. Самый ценный жир – это сежа и с лисицы. Чудотворный, любую струя бобра. Я немножко знахарь, не к профессорам, сколько у меня знакомые были хорошие. Я начал понюхать. Они ничего не знают того, что надо. Вот, у них такое все, химия, от которой, как говорится, нельзя так. Там жить можно. А, Не только пчелам. Вот это бальзам, он состоит из 80 составов. Там буквально все есть. Очень целебный, особенно травяной мед. А как узнать? Очень просто. Если мед тяжелый, в 3-литровой банке есть у него 1,5 килограмма, чуть меньше, чуть больше, это хороший. А в нем кило 200, кило 300, это мед слабый. Вот самый лучший мед для меня это, конечно, с малины. Очень хороший. Вот, ну, лекарственный мед и с липы, вот, гречиха хороший мед. Ну, а самый лучший, конечно, целебный, это цветочный. Тут, конечно, просто невероятная атмосфера.
И все это место пропитано чем-то особым. Вообще про этого дедушку уже есть видео в интернете. Снимал блогер Алексей Ушаков, канал «Заброшенная Россия». И именно Алексей и рассказал нам вот про этого такого невероятного человека. За что ему огромное спасибо. Вот здесь я, допустим, травы заготавливал, хотел ноги себе попарить немножко. Ничего себе. А что здесь за трава? Есть разные. Вот, допустим, это смородина, так? Вот, для запаха. Ага. Вот. А там, значит, чисто, значит, золототысник у нас очень много, и золотышник и тысячелистник. И вот протоплю, как говорится, а потом он настоится за ночь, и, пожалуйста, пчелкам добавляю сахара, меда и даю подкормку, если надо. Лисенок чуть ходил, я ему еще подбрасываю сюда. А лисенок сюда приходит? Да, приходит, я его подкармливаю всегда. Дорогие друзья, как уже многие из вас знают, мы делаем свою одежду. По ссылке в описании есть наш магазин. Там продаются худи, футболки, даже носки. И недавно была история про то, как мы восстановили 21-ю «Волгу» ее владельцу. И по случаю этого мы выпустили эксклюзивные футболки и худи. Имейте в виду, что у нас появились еще вот такие вот чашки и даже бутылочки еще, но они пока в продаже недоступны. Но их можно получить совершенно бесплатно, как дополнение к вашей покупке. Для этого достаточно приобрести либо футболку, либо худи. Тем, кто приобретет футболку, бесплатный стикер-пак, который мы делаем, это такая штука с наклейками разными, тематическими нашего канала. А те, кто приобретет худи, получат, вот все гарантированно, получат вот такую вот кружку, просто так в подарок, совершенно бесплатно. Поэтому переходите по ссылке в описании в наш магазин и пользуйтесь нашей одеждой. Таким образом, вы так немножко нас поддерживаете. Спасибо. Мы находимся просто в невероятном месте. По сути, вот как я сейчас понимаю, это, знаете, это такая прям келья. То есть мы попали, мы думали, что мы зайдем в деревенский дом, что здесь живет один человек. А по сути мы попали в такое, знаете, в такое место, как будто здесь живет, ну, какой-то старец, монах. А здесь все в иконах, посмотрите. Посмотрите, какая здесь атмосфера. Здесь горят свечи. Это место, оно такое, знаете, намоленное. Это прям чувствуется. И человек, который здесь живет, он особенный, он уникальный. Просто это что-то невероятное. Смотрите, какое большое количество аккордеонов, баянов здесь просто. Это вот все он собирает, чинит, кому-то дарит. Просто вот если посчитать, то тут больше 10 штук. Неподъемно сколько. Это тут у меня, я хотел взять, пересмотреть, но некогда. Вот все, черновики все. А что, можно посмотреть? Если... Нет, ну что смотреть, когда тут... Это стихи или это мысли ваши, или что это? Нет, это все стихи разные, на разные темы. Все. Так она называется, мамочка. Ага. Заветные чувства, мысль и дыхание. Мама родная, только лишь мама. Я плачу, как малое дитя, кровоточа слезами сердечная рана. Ты умерла, мама родная, безутешно рыдает, плачет душа. Я от смерти твоей сиротою остался, ежедневно по щекам катит слеза. А шумели весенние грозы, расцвели васильки на лугах, но по-прежнему сердце так больно, я не вижу родимую мать. Берегите родную и милую маму, в жизни ее не заменит никто. Только вера с любовью до Бога ублажит на нашу скорбь и сердца. Только вера на Богу с любовью ублажает наши сердца.
Спасибо за время, которое нам уделили. И за такую экскурсию, которую нам провели по своему месту невероятному. Ну, видите, все связано с истиной, там с музыкой, это неплохо. А что вот так вот то сюда, там жучки, паучки, это Ну, все, это не, Это все это все такое. Дождик даже идет. Это тоже много значит, что вы люди мира. Ведь не материтесь, не ругайтесь, ничего. Вот, поэтому счастливый вам путь, как говорится. Бог всегда рядышком с нами. Вот, только не призывайте имя Господне в суе, то есть напрасно. всего вам доброго. Счастливо, а где машина? А вот он да. недалеко, вот, дождик идет. До свидания. Покушали бы немножечко. Нужно ехать, извините. Ну, храни вас Господь. И вас. Вот.